совсем недавно они пересекались между собой в премьер. Не слишком как-то он так внимательно следил за его перемещениями у Мадагаскаров, но может и так. Все-таки его позиция обязана линию действует. Дальше, конечно, колоссальный удар на первой же минуте игры. Как раз после этой игры подача в штрафной. Старич! Едва шанс не получил, но Джон Ранди. И вот он момент. Сразу рикошет. Мяч падает за пределы. И первый в этой встрече. Ну, с техникой все в порядке у ребят. Мы видим, как здорово отлетает мяч. Метра на 2. От каждого центрального останавливается. Подача штрафную. Вот здесь есть перевес в мускулах. Вот какой удар еще. Мексиканец. Здесь не обогнать. Только матч ждал. И вот приоткрыт это. Ух ты, Милнер, желтая карточка. Приоткрыта дверь была. Здесь Милнер фалил, понимаю. Вперед. Да, вот видите, центральные защитники уже чувствуют себе уверенность. Так можно интересно трансформируется игра, да? Центральные защитники, это как они перебежали. Милнер сразу падает на его позицию. Другая история. Ориги там мечется и все пытается открыться за спину защитнику. И снова мяч как падает за спину Ховера. Положение вне игры. Что вы в Швейцарии? Подача. Уходящий мяч штрафной, но там Старич очень далеко. Тентали. Раз, два, три. Уходит на скорости. Здорово. Жесткий корпус поставил. Подача. И подача. И вот он, кто сегодня просто играет. Ховер зарабатывает угловой. Ни Рубену Винагре, ни кому-либо еще. Ориги. Получается, Вилли-Боль. Милнер. Хороший отскок подкараулил. И дальше надо напрягать оборону Вулверхэмптона. Шакири бьет. Шакири, ты мой Шакири. Сейчас, может быть, так. На скамейке говорит главный тренер команды. Первый шанс был. И с ударом-то у швейцарцев все в порядке. А сейчас Ливерпуль, смотрите, центральный защитник здесь рядышком. Оба края высоко. Может такие делать, конечно, вещи. И статус другой. Миньоле демонстрирует красным. Более-менее состав похож на основной у Вулверхэмптона. Ну и никого. Нет желания идти вперед. Здорово. Побежали. Рауль. Летит Рауль. Вариантов масса. И он выбирает единственный верный. Сам забивает. Мексиканец, победитель лондонской Олимпиады на стадионе Молиньо. Так, ну Милнер привез. Милнер привез. Нет никаких сомнений. Его лицо полное гнева. Мы уже увидели. Ну, а так вот выглядит мексиканская радость. Никого. Ориги. Офсайд, да, было заметно. Да, может уже не играть. Когда состав только разложили, вариант будет, что он сыграет крайнего защитника. Сейчас он играет. Ицин вот устроился. Кейта. Ой, красиво. Морено! И очень такой интересный момент. Ладно, офсайд. Да, это значит все портит. Морено, по-моему, бил поворотом. Потому что с такой силой
точно не навесная передача. Еще раз смотрим. Так, Рауль Хименес. Вчетвером сейчас бьются за это. Какая идеальная обработка мяча. Ведь он так и хотел Камачо обыграть. И вот так. Ох, это Винагра, это португалец. Извините. Трауре, Кошта, Догерти, Кавальеро. Так, прострел. Рауль Хименес. Джонс. То, что надо только хвалить, никак не судить. Фабиньо. Флангом 29-й Винагра. И под 19-м действует Хони Кастро. И привез мяч в свои ворота. Определенно. И большие проблемы во взаимопонимании Стариджа и Ориги раунда у Ливерпуля. Морено. Мяч хорошо возвращает Шакири. Здесь все же Беннету. Бросок. Вот почему. Немедленный момент. Снова у Хименеса шанс. Подача. Так, Милнер. Он тут все будет исправлять. Его к Ориги. Ох, какой момент. Вот это да. 1-1. Дивок из ничего сделал этот гол. Бельгийский нападающий просто красавец. Сегодня два завершения хороши. Тень улыбки. На лице Юргена Клопа. Но момент из ничего, по сути. Да, здесь вроде забрали мяч у Миллера и дальше переступами. Смотрите, как он решил пробить, красавец. Налево играет широко. Бьешь, распросит и забивает. Удивительный удар с дальней дистанции Рубена Немеша. И счет становится 2-1. Положил-то как здорово, Рубен. Это вау, да. Стержень, аплодисменты. Видимо, думаю, что это Санто что-то побольше ждет.